Саш, два хитрика в игре, вот так скажу, да. Шесть голов по-русски. Ну, удовольствие, думаю, получили. Получили. Наверное, такая развинка была, перед более серьезной матчами. Ну я У думаю, уже... вот, думаю, на этом этапе вот как бы, да, закончилось все это, как сказать? Да, дальше уже будет борьба. Э, да, уже будет. Борьба. Вот все. по такой игре, да, по такому сопернику, потому что ну, он дал, да, он сегодня вообще все. Но... Оценить как-то вот можно сегодня команду? сложно оценить, наверное, больше на тренировку похоже. Да, да, то есть. так. Без оценки туда. Что сыграли хорошо, достойно. Персонально. Или сегодня вот этот два. Воротаря, Увидели воротаря. Леха полевой игрок сал, вытащил. Пару моментов то вообще просто вытащил. И я смотрел, вчера было, да, состав чуть больше, да, сегодня только-только, да? На следующую игру, не знаю, что будет. Тяжело у людей, обстоятельства разные, кто уехал, кто приехал. Да и зима пришла. Зима Здесь, пришла, зима в этом пришла. году пораньше. Да. да Саш, спасибо. Пожалуйста.